Всем привет! Меня зовут Настя, и сегодня я снимаю третий день моей влоговой недели. Сейчас мы ждем времени, и совсем скоро мы отправимся в Дакар, чтобы выступать. Но сейчас будут танцевать Муара, а потом буду выступать я. Мы уже сходили на завтрак, потом мы пойдем в Дакар. Сейчас скоро я буду выступать. Организация художественного слова 15-16 лет, Рябченко Анастасия, село Красноярка. У меня опять 36 и 5. Озабоченно и хмуро я на градусник смотрю. Где моя температура? Почему я не горю? Почему я не больной? Я здоровый. Что со мной? У меня опять 36 и 5. Живот потрогал? Не болит. Пчихаю? Не пчихается. И кашля нет, и общий вид такой, как полагается. И завтра ровно к 9 придется в школу мне идти. И до обеда там сидеть, читать, писать и даже петь. И у доски стоять, молчать, не зная, что же отвечать. У меня опять 36 и 5. Я быстро градусник беру и меж ладоней долго тру. Я на него дышу, дышу и про себя прошу, прошу. Родная, миленькая ртуть, ну поднимись еще чуть-чуть. Ну поднимись хоть не совсем. Остановись на 37. Прекрасно. 37 и 2. Уже кружится голова, пылают щеки от стыда. Ты нездоров, мой мальчик? Да. Я опять лежу в постели. Не велели мне вставать. А у меня на самом деле 36 и 5. В организации художественного слова 17-25 лет, Шаманец, далее театральная студия «Этюд для детей и подростков», город Барановичи, Беларусь, Зимка. И на такую, и в чистом поле войну я слышала не раз. А ну-ка, бабы, спляшем, что ли? И начинался сухопляс. Без музыки, без криков звонких, сосредоточены, строги, плясали бабы и девчонки, по вдовье повязав платки, не бабами по кругу плыли, сладами чуткими в ладу, а будто дробно молотили, цепами горя или беду. Плясали, словно угрожая врагу. Хоть трижды нас убей, воскреснем мы и нарожаем Отечеству богатырей.
наперекор нелегкой доле. Да так, чтобы слеза из глаз, плясали бабы в чистом поле. Суровый танец, сухопляс. Уважаемые жительницы протокола номер 10. Всем привет, я уже выступила, и сейчас мы поедем на Минское море. Мы едем на электричке на Минское море. У нас есть столик. Мы сейчас находимся на Минском море. После того, как мы посмотрим на море, мы поедем на гала-концерт, который скоро начнется. И там мы узнаем, какие места мы заняли. Ну или просто посмотрим, какие места заняли другие. Проверять на прочность. И я на фоне моря Минского. Минское море. Мы уже поужинали, сейчас идем на гала-концерт, где нам скажут наши результаты, если они есть. Второе место! Ура!